Верховная Рада предоставила крымским абитуриентам тысячу бюджетных мест на обучение в украинских вузах. На первый взгляд, новость хорошая, ведь молодежь из Крыма должна получать дополнительные возможности на обучение в Украине. Однако, как удалось выяснить Черноморке, закон 61.16 породил много шума и ничего не прибавил к вступительной кампании 2017. Во время вступительной кампании у нас был достаточно существенный вызов, потому что именно в период этой вступительной кампании был принят закон 61.16. Это дополнительная тысяча мест в четырех областях Украины. Она дезориентировала крымчан, потому что мы говорили о по, сути всей Украине, это Львов, Харьков, Днепропетровск э, и так далее, и так далее. И вдруг э, только четыре области. Поступление крымчан в учебные заведения на материковой части Украины и так связано с множеством проблем и мифов. Например, чтобы получить украинский аттестат, крымские школьники вынуждены учиться в двух школах сразу, в крымской и дистанционно в украинской. Частично эту проблему решали центры Крым-Украина. Детина с Крыма может Приїхати до цього центру, подати заяву, написати так звану освітню декларацію. Документи ми не визнаємо, які видаються на окупованій території, тому можемо говорити, що дитина без документів приїздить до цього центру. Проходить два екзамени державної підсумкової атестації у школі, яка прикріплена. Це українська мова і історія України. Приходять до вишу, складають ще одне вступне випробування з предмету, який встановлює саме навчальний заклад по прощеної процедурі. Кримчані можуть поступати в вузи, таких городів, як Київ, Дніпро, Львов, Харків, Херсон, Ніколаїв і де є центру Крим Україна. В прошлом году за ними было закреплено 1200 бюджетных мест в 12 учебных заведениях Украины. Квоты воспользовались только 153 абитуриента. Как видим, Крымчане использовали чуть больше 10 процентов от предоставленных им мест в украинских вузах. Но народный депутат Александр Спиваковский через три года оккупации решил добавить еще тысячу мест в не самых рейтинговых вузах Украины. Краще пізніше ніж ніколи. Да на законодавчому рівні ми послали меседж дітям з Криму, яких ми вважаємо українцями, що вони можуть приїжджати до нас. И враховуючи ситуацію, ситуации можуть может без вступать до цих еще. Дети из Крыма месседж получили, и у них возникло еще больше вопросов. Закон 61.16 предусматривает создание тысяч квотных мест государственного заказа, которые распределяются между вузами южных областей Украины. Почему именно эти области, а не престижные вузы в Киеве, Днепре, в Львове? Александр Спиваковский отвечает так. Закон вырешив. это Запоріжжя, Херсон. Миколаев и Одесса. Вот ці территории межуют якраз найближче з тимчасово окупованої території. территории. Вот и все. Однако ректор Таврического Национального университета Владимир Казарин предполагает, что люди, разработавшие поправки к закону о высшем образовании под номером 6116, ошиблись в расчетах. По его мнению, крымчане, выбирая вузы Украины, не стремятся поступать в университеты вышеуказанных областей. Я должен сказать, что разработчиками этого закона, в какой-то степени двигал некоторый региональный эгоизм. Дело в том, что вот последняя статистика показывает, что, например, что в Николаевской и Херсонской областях больше половины выпускников не остаются учиться в вузах этих регионов. Они уезжают или в города-миллионники, Днепропетровск, там Харьков, там, ну, тот же Львов, столица Украины Киев. Как выяснила Черноморка, главные вопросы, с которыми абитуриенты из Крыма обращаются в общественные организации, звучат так. Что с вузами в остальных областях? Можно ли поступать туда в этом году? Можно ли будет воспользоваться помощью центров Крым-Украина? Дети сприймали, что это только 4 области. И вдруг а, только четыре области. Были вопросы, что отменили центры Крым-Украина, потому что они вообще еще не поняли, что такое центр Укра... Крым-Украина, а тут м -м -м, новость. Александр Спиваковский заявил, что по новому закону крымчане смогут поступать в украинские вузы без внешнего независимого оценивания ВНО. Без ВНО смогут, а вот без украинского аттестата нет. В прошлом году крымские абитуриенты пользовались помощью центров Крым-Украина, чтобы получить аттестат украинского образца. А как в этом? Никак. Пока на слуху только области, где собираются создать дополнительные центры Крым-Украина. А вот при каких вузах они будут действовать, неизвестно. Учебный год уже закончился, а Минобразование все строит планы. Швидше за все, ми будемо ініціювати і про всяк випадок проект наказу щодо монівських вищих навчальних закладів, що на базі окремих вишів в цих чотирьох областях: Запорізька, Миколаївська, Херсонська та Одеська, будуть створені додаткові освітні центри Крим України. В правительстве ситуация та же. Вступительная кампания уже началась, а дополнительные места для крымчан до сих пор не распределили между учебными заведениями. Более того, сама процедура распределения квот к админам никогда не принималась и даже не разрабатывалась. Как выяснила Черноморка, с конкретным перечнем вузов абитуриенты пока тоже не могут ознакомиться. Это вопрос министерства куда и как будут распределять. Это решается постановой Кабмина. Мы не втручаемся мы не втручаемся в эти вопросы. В Херсонском государственном университете тоже до сих пор не готовы предоставить внятную информацию о дополнительных квотных местах. Как же самому абитуриенту во всем этом разобраться? Чи це буде за навчальним закладом, чи місце буде йти за тизабітурієнтом, чи це буде якась пропорційний розподіл. Я поки що, як і будь хто з керівників освітніх центрів, вам на це питання відповіді ще не дасть. Будущі студенти либо не понимают, як і коли можна буде воспользоваться додатковими місцями, либо вообще о них не знають. Мирослава, абитуриентка из Крыма, о новом законе ничего не слышала. Приехала поступать в один из киевских вузов и обратилась в Центр Крым-Украина. Из документов у нее только паспорт и аттестат. Девушка говорит, работает Центра, довольна. Эта система очень удобна для абитуриентов. Можно эти вузы найти в интернете, посмотреть сайты. Там есть отдельная графа «Крым-Украина», и там можно все посмотреть. Когда можно приезжать, какие нужны документы. Какие предметы нужны для того, чтобы на какую-то специальность поступить? Новый закон полностью сбил информационную кампанию для выпускников Крыма, которую так долго выстраивали крымские образовательные и общественные организации вместе с Минобразованием Украины. Но, к сожалению, слишком поздно наши депутаты приняли. Его надо было принимать, если они хотели. В декабре, в январе, в феврале. Они его приняли вон календарь висит на пороге вступительной кампании. Сейчас, когда до начала вступительной кампании осталось э, практически меньше двух недель, любые вот такие действия, они приводят к тому, что в сознаниях родителей, в сознании детей из Крыма э, начинают возникать сомнения, которые только усугубляют ситуацию. Закон 61.16 вносит информационную суматоху в работу 12 образовательных центров Крым-Украина. Эксперты считают, что украинские власти просто не успеют его имплементировать к началу вступительной кампании. Я не бачу необхідності в прийняття такого закону. Я про це говорила неодноразово, що я дуже скептично відношуся до нього, тому що якщо говорити про минулорічну кампанію, то ті бюджетні місця, які були е, виділені за Криму, їх використали навіть не в кількості 10%, а менше. І немає ніяких таких от позитивних прогнозів, що навіть ті 870 місць будуть використані. Подквотные места будут выделены бюджетные средства. Речь идет примерно о 85 миллионах гривен. Эти деньги получат вузы, которые по своему усмотрению будут определены правительством. Что же будет с местами, которые крымчане не используют? Как ни странно, у авторов закона 61.16 ответа нет. Я думаю, що буде знову окрема постанова Кабміна, яка вирішить питання розподілення цих міст, які не використані. Ото всередположення о корупціоне составляючи закону усилює два обстоятельства. Автор закона и его главный лоббист на момент избрания народным депутатом работал проректором Херсонского государственного университета. Он сохранил влияние на университет, в котором трудится его жена и дочь. А с автором выступили бывший ректор Запорожского национального университета Николай Фролов и профессор Николаевского национального университета Тарас Кремень. Также помощником Александра Спиваковского является экс-чиновник Министерства образования времен Януковича, который в департаменте кадров МОН отвечал за коммуникацию с руководством вузов. Если в этом порядке распределения мы увидим, что они распределяются в те вузы, которые так или иначе связаны с именами авторов закона, то тогда мы можем предполагать коррупционную составляющую. И сколько же будет длиться такое перераспределение до следующей вступительной кампании? Предположение не кажется абсурдным, если учесть, что в экспертной среде, по мнению СМИ, у Александра Спиваковского имидж рупора ректорского лобби, человека консервативного и предрасположенного к популизму.